Не знаю, кто такая Эва, устал. О, все. Там хоть уже за вчерашнюю мою руку. Я тебе сейчас вторую. Ага, у меня тут бабушка и отец. Так, тут первый. А что ты будешь делать? Ты будешь кричать, чтобы они услышали? Слушай, а в какой квартире живет твоя бабушка? Может, скажешь? По теории они сами полезли в турникет. Угу. Куда вы полезли? Я же тоже умею лазить. Не снимай! Я не снимаю, я играю. Я играю.